Lampe leuchtet im Wasser auf, wenn Sie diese Lasche herausziehen. Dieser Flug ist ein Nichtraucherflug. Das Rauchen ist während des gesamten Aufenthalts starten gleich. Так, а как ты смотрел вот эту карту? Пяша. А мы по магазинам ходим разочек? Какой-нибудь такой хороший, такой сумочку хочу посмотреть. А где мы будем завтра? В гостинице. Я понимаю, что целый день? Что? Завтра. Работа. А на сколько? Поспим. Ну, примерно. К 11. 11. Ты учитывай, мне до 40 минут на сбор. Встанешь раньше. Вот, ты всегда это учитывай. Мне это надо говорить, когда надо быть готовой к выходу. Да? Чтобы я могла спекулировать свое время, потому что 5 минут на сборе это не мой вариант. Угу. И до скольки мы на этой выставке? Ну, выставка обычно до 18. До 6 примерно. А потом мы гуляем. Все распланирую. Сейчас, я тебе сейчас все расскажу. Ты уже бы мог половину рассказать. Старта все равно еще давно нет. Уже есть. Мама говорит, мама, а в этом городе безопасно или криминально? Я говорю, Лукас, если говорить Андрей, нам 116 килограмм. Ты понимаешь, не все ли равно? Он такой... Так, 120. Ну, как-то так. Какая красивая женщина. Вот сейчас идет в самолете. Такая в возрасте, уже, знаешь, наверное, 45. Такие глазища, такие черные, они аж горят. Такие черные, как бы бездна. А лицо, знаешь, бывает глаза черные, а кожа тоже такая, да? А это кожа, она вот желтенькая,